Привет, малыш. Может, поищем укрытие? Дождь переждать. С возвращением! У меня для тебя подарок, мамуль. Тебе понравится. It's good to see you again, dear. Слушай, я хотел с тобой поговорить кое о чем. Значит так. Уже немалое время, как я начал иначе смотреть на мир и на то, чего я от него хочу. И не потому, что драконы восстают из могил, или что война расколола эту страну надвое. Я было думал поэтому, но это я сам уже не тот. С тех пор, как встретил тебя. Узнав тебя, я изменился. Любимая, ты знаешь меня с лучшей стороны, но с худшей ты меня не знаешь. Еще совсем недавно моя жизнь проходила в скитании. Я был беспутным скотом, который сам не знал, что ему надо. А теперь я знаю, чего я хочу. Теперь я знаю. Тем, что я на самом деле искал, была ты. С тобой я дома, где бы мы ни оказались. И если позволишь, я хочу быть для тебя тем же. Не могу обещать, что всегда будет идеально или легко. В жизни так не бывает. Но я всегда буду сражаться за нас. Любимая, ты выйдешь за меня? Божество! Ты сделала меня самым счастливым человеком среди живых. Как мы это сделаем? Это то, что надо. Ты и я под открытым небом. Я слышал, в рифте есть жрица, которая может провести церемонию. Думаю, ее несложно найти. Я могу привыкнуть к жизни у моря. На побережье полно хоркеров. Что может быть лучше в штате? Давай, малыш. Да? Изучаю магию. Привет, когда мам. Я вырасту, я поеду в коллегию. Ты принес. Спасибо. Рано тебе баловаться с такими опасными вещами, как магия. Иди лучше с кинжалом побеждать. Ладно, папа. Вот, хорошая девочка. Что тебе нужно, друг мой? Чем я могу помочь? Да, и как жрица, я также провожу свадебные церемонии для пар, которым желательно или даже необходимо неразглашение. Вижу, вас связывают крепкие узы. Я с радостью благословлю ваш союз. Там, на возвышении, есть алтарь. Сегодня Защитим ты сдохнешь, дракон! Я отведу вас к нему и проведу с ним. Чудесно! Боги благоволят вам сегодня. Тебе жить надоело? Чего? Забыл?
тебе невероятно идет. Тебе идет. Давай, малыш. Сегодня мы предстали перед взором госпожи Мары, несущей любовь, чей свет снисходит на всех смертных, чтобы соединить две жизни в вечном союзе. Любить есть понимать истинную природу божеств, и посему раскрывать божественное друг в друге. Мы просим госпожу Мару благословить сей союз, чтобы шли они рука об руку в этой жизни и в следующей, в богатстве и верности, в радости. Что ты согласен соединиться с этой женщиной в любви, оберегать, быть ей опорой и лелеять ее ныне и вовек. Да, ныне и вовек. Даешь ли ты согласие соединиться с этим мужчиной в любви, оберегать, быть ему опорой и лелеять его ныне и вовек? Властью, данной мне Марой, богиней любви, нарекаю вас супругами. Дарую вам эти обручальные кольца. Да хранят они вас обоих в вашей новой совместной жизни.